отпечатки мы тебя везем, и после освещения мы тебя везем в административный центр для того, чтобы тебе сделали там документы Temporary Protection, вот этот трехчасовый запись И говорит, едешь куда-то а Я говорю, типа, если я планирую дальше ехать, они мне говорят Так как у нас сейчас еще неделя, то ты обязательно должен делать у нас Temporary Protection Потому что ты, типа, дальше ты не сможешь, то раньше, говорит, мы выдавали говорит, бумажки, что ты типа сдался, отказываешься от нашего этого, от нашего заказа, и едешь на границу, там следы или какой-то страной, выезжаешь, даешь эту бумажку и тебе ставят типа печать. Сейчас говорит, что обязательно нужно брать и потом уже сам типа думай, как легализовывать. Ну, в плане, типа, ты в Румынии легали а в Европе могут э, некоторые страны ближе, ближе к Румынии пойти еще более-менее лояльно относятся, как полицейский мне объяснил. А дальше типа, могут задать вопросы, типа, что это за документ, почему то нет печати, что ты въехал в Евросоюз, ну, зону. Типа. Э, а все в хату начал с послами общаться, потом что-то на сон прикумаривал, покупался полностью, вещи сбросил старые, которые у меня, ну типа, этот, футболку поменял, как, такого парень, вот, Нижнее белье, полностью все сбросил, сидел, ждал. Потом заходит начальник полиции и говорит, все, мой рабочий день закончился в 5 часов вечера. И говорит, все, у нас осталось по одному, нас выводили, в течение дня осталось 4 человека из 13. Он говорит, все, короче, я поехал до 6 часов вечера, у вас всех типа вывезут и повезут куда надо. Я думаю, ну окей, типа. Шесть часов, в итоге я один остаюсь. И получилось так, что где-то в 7.30 вечера меня забирают, я так понял, это волонтеры, которые работают в иммиграционном центре для бедных. Он, короче, этот центр находится в Сичаве, он едет туда, каждого человека забирает один человек. Типа, он говорит, что у них прям целая процедура на конвейере. Пока мы сидели, я спрашивал у полицейского, который возле нас был, сколько выходит с Украины. Он говорит, минимум один человек, это каждый день, это стабильно. Начиная с 24 -го года, то каждый день по одному человеку. И плюс он говорит, что мы за то, что типа, нам наоборот выгодно, что вы выходите, потому что мы за Евросоюз за каждого польного человека платит им какую-то типа, компенсацию, такого типа я в этом не разбирался, но уже сказал, какие-то деньги получает страна именно. В итоге, типа, они мне приехал чувак, забрал меня полностью. Телефон мне не выдали до последнего. Пока мы ехали, я говорю, мне по типа, родственникам что сейчас нормальный телефон. Он мне говорит, по регламенту нельзя. Я начинаю его указывать, говорю, типа, как бы ты, типа, повелся в этой ситуации. В итоге он мне говорит, возьми телефон в заднем сиденье, типа, и при мне я буду слушать. Он меня ни хрена не понимает. Он на румынском с переводчиком со мной общается. Я еду на русском, типа, разговариваю, там, я меня какой-то придурок везет. И он улыбается, что там мне машет. Что-то там думает, что он типа это что-то шар сарится, разговаривает. Привет меня на отпечатки, сделал отпечатки всех пальцев, потом ладошек. Это буквально 5 лет, Мы приехали на модель. И потом он мне говорит, под Печалой, гор есть, там был этот центр бизнеса типа. Привозят меня туда, они меня фоткают, просят документы, что-то там сканируют, дают мне temporary protection, именно этот листочек. И просто открывается, так вот, только получаю листочек и руки. Я говорю, типа, ну все, братан, говорю, поехали, заведи я засвечал. А он мне говорит, да нет, все, давай, типа. иди все четыре стороны, ты по свободе. Я говорю, в смысле? Тогда получилось, вот так, что этот центр находится в каком-то часе блин, и ближайший отель находится километров 15. И у меня вот вся эта процедура, пока мы ездили туда уже через 11 вечера, и я выступаю, что мне некуда просто идти. В итоге остановил я одного там мужичка, попросил за 10 евро у меня на как его, на то время я уже позвонил своим, скидывали на карту, он мне говорит 10 евро, и я, получается, перевел это все на, пользовался еще приложением Zen, это типа мультикошелек, который ты скидываешь, короче, на этот кошелек евро, и ты можешь конвертировать в... там много, 25, 25 валют, которые ты можешь конвертировать, и Подключаю, она дает виртуальная карта, и ты типа, можешь э, через PayPass типа, оплачивать, через PayPass, через iPhone ты, нажимаешь PayPass, появляется карточка в банкомат приложишь, типа, и можешь как, деньги тоже самое снимать. Я 6 вот, денег купил себе покушать, типа, ну, круассан и воды, и он меня отвез в отель и в принципе как-то так. Потом поехал я уже дальше просто дела делам, снял уже квартиру, все нормально. Сейчас планирую выезд в Молдову для того, чтобы поставили мне печать о том, что я въехал в Евросоюз. Как мне объяснил человек, который сидел со мной, он говорит, что процедура простая, у него 4 дня назад брат вроде бы или еще кто-то Пересекал так, ну так делал, он говорит, что поехал до Молдовы, румынская граница показывает бумажку Temporary Protection, паспорт, румыне ставят печать, ты заезжаешь на Молдову, Молдова ставит печать, через час выезжаешь назад, и тебе опять э, Молдова ставит печать о выезде, а румыны на основании бумажки Temporary Protection тебе не ставят вообще ничего». И, типа, если въезжаешь в Румынию, то они тебе не ставят Печать объекта Вот как-то так В принципе Я думаю, все Да, до На поезде ехал И э... Ну, блин Я думаю, что не буду рассказывать детали. Сидел, но суть в том, что я покупал, я думаю, кто знает, этот поймет, я покупал ключи, которые для, типа, ключи проводника. И я не приезжал в саму центральную ветку в Черновцы, потому что у меня знакомый сказал, что в Черновцах на поездах там ждут. И я вышел чуть-чуть раньше. Как вышел, я думаю, уже каждый там на по как я выходил как-то так. <связывая> <связывая> Все, короче, есть такие люди, ну да, были в хате, которые рассказывали прям э, и со пунктами, но я, я, понимаю, что это типа глупая идея, я слушал, но с собой, типа не делился, ну, как я не делился. Э, был такой случай, что один пацан у нас, э, который сидел, его ну, должно было вообще быть 14, но одного госпитализировали, потому что его, э, как я понял, он, короче, где пересекал берега, и его потрепала собака. У него нога была нормальная, типа, пацаны говорят, что я приехал, его уже не было, пацаны говорят, что увезли, Скоро я типа забрала и увезла. Хлопец с ногой. Там нормально на паспорте опана была. И он шкобебал очень долго. Долгую дистанцию и вышел. Все. Боярка. Мне надо типа поехать туда. Но мне надо ехать в отпускы, потому что типа... Я в Сырыче. Мне надо поехать сейчас на одной пить, говорю, Набить кабину, потому что она мне изменила. Пойми меня по-пацански. Он мне говорит, братан, не вопрос. Я тебя привезу. И в итоге он, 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 он повелся и повез меня, типа, туда, куда мне нужно было, я говорю, там в этом селе, типа, придумал имя девки, а он говорит, да-да-да. И в итоге туда доехал, и именно села... Не надо. Я когда ехал на определенном на одном пути, то были, были типы, которые с одной был а в купе, он был с вот этими ходулями, как они называются, я не помню, которые в горы типа гуляют. А я ему говорю, откуда я он улыбается и говорит, а, типа в горы, а я ему прям говорю, да кому ты типа пишешь, я говорю, вижу что